Ребята, это инсигния вообще 5300 на автомате, дизельная. Смотрите, какой вариант. 15 год, 173 тысячи пробега. На коже. Смотрите, какой салон просто. Rapid 5500, тоже 14 год. Небольшой, там вообще небольшой пробег. А вот это 173 тысячи, дизельная, ребята. Пятерку, короче. Вот он говорит, пятерочку забирайте. Вот такая инсигния, ребят, смотрите. Не, ну смотрится она сочно. Ну вот литье у нее классно смотрится. Да? А этот браток, привет, привет. Привет, мой хороший, ну как у тебя дела, а? Это немецкий именно, немецкий такой красавчик. Такой добряк, вообще класс. Короче, ребята, кожаный салон 5300. Интересно даже смотрится вообще, огонь.